Да? Да. Хорошо. А что, я в чем-то не прав. Так не поступают. Как не поступают? Так как поступил ты. А как я поступил? Как я поступил? Ну скажи, как я поступил? Я просто не, не могу понять. Я думаю, что Ты решил просто... решил меня отправить на Одессу, нахуй, блядь. На какую Одессу ехать? Я только приехал, блядь. Ты только приехал? Да. Я а в Черкас. Ты... А то, что ты махал... Не, подожди. Убов, блядь. Я просто Это не, не пойму, как да? ты можешь Ник сказать, что управлял, ты с Автомайдана, короче. И я кому-то кто-то... Ты, я кому -то кто -то ты сказал, сказал, что ты с Автомайдана, подождите, и ты... Подожди, Сейчас, ты... секунду, мужики, секунду, дайте мне Мужики, дай мужики не, не, стоп, стоп. Да. Я кому-то сказал, что я из Автомайдана... Кому-то я хоть слово сказал, что я из Ат Майдана. Не, конечно... Кто ты... скажет? Да Кто ты, скажет? ты мне лично сказал, короче, не, что я вам помогаю, короче, я вам помогал, я Рыбченко сын, был разговор такой? Я не говорил, что я Рыбченко сын, я говорил, что я помогаю, блядь, милиционерам, ты не... я, блядь... Откуда я знаю, что ты Рыбченко сын, если ты не говорил? Вот как, Откуда как, где да? Потому что уже документы начали рыться, блядь. Какие документы? Ты мне сам только что сказал, что после, ты Рыбченко после, после того, как я, блядь, достал, нахуй, документы и отдал. Ты уже перезвонил и сказал, что я Рыбченко сын. Не надо перекручивать. Я знаешь, никто не перекручивает. Братунья, и не надо Не надо, Не называть. Какая надо... тебе братуня, короче? Ты синий ездишь за рулем. Говоришь тут сотрудников э, Гаи, что ты там э, Рыбченко, сын и Я ты, такого не говорил, что ты блядь, с автомайдана. Я что это за хрень. Ни автомай... Я ни одного слова не сказал, что я имею отношение к автомайдану. И я не сказал ни одного слова в сторону своего Саша, Я имею отношение к какой-то спилке, блять, до того времени, как я не понял, блядь что, блядь, нету смысла отрекаться, блядь, от своей, блядь, э, неправды, блядь, я и сам... от своего, нахуй, блядь, просто... реха, блядь я увидел просто, что нет смысла отрекаться. Я сказал, кто есть я на самом деле. И это не означает, что, блядь, если я чей-то сын, блядь, то ты имеешь право меня послать на Одессу, нахуй. Или махать своим лбом, блядь. Или, блядь, кто-то, блядь, имеет право, нахуй, блядь, защищаться, блядь, то, что я, блядь, Тебя никто никуда не посылал, ни в какую Одессу. Слышишь? Ты местный житель, ты нам нужен здесь. Слышишь, братунь. Да. Мы, блядь, виделись с тобой не один раз, поднимать нахуй. Поднимать голос Мы не с, с тобой виделись не один раз, нахуй. Почему-то я Со тебя не Со своими знакомыми, блядь. Почему-то я тебя не помню. Ну, блядь, слава богу, нахуй. Ну... О, у тебя отличное поведение. Ну... Для но, того, чтобы мы но, были знакомы. Ну, ну... Ты поступил не, неправильно в мою сторону и попытался блядь, меня оскорбить. Блядь. Как хорошо, я принял твое оскорбление. Скажи, обоснуй. Как я тебя попытался Обосновываю, оскорбить. блядь. Да. Ты попытался меня отправить на одессу. Но, блядь. От хорошо, да, я согласен. Да, Да нет, тут... Э, Давайте с тобой в гости. что делать, Что, что делать? Да, я что, я что -то. Ты Человеку говоришь, короче, туфли вымой. Грязные. Что, грязные? Да грязные уже. Уже тут... Это не сложно. Да нет, ну как?

Снимай, снимай. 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 То, то... Ну, все, стоит. Стоит. Стоит человек, самообороны. Да, я Уже не надо снимать. Или смелость пропала, или как? Какая смелость? Ну все, он стоит передо мной и снимает. Вас Саша, потом пообщаемся, поехали. Меня... 我听到了。 Вот, значит, зачем мы с тобой делаем?